Всем, ребятки, привет. Ну вот, Баоб Феникс. И снял я в итоге двигатель, как и обещал. Это продолжение видео. Двигатель. Вот он. Сейчас я его раскидаю полностью. Полностью я его сейчас раскидаю. Все навесное снимаю с него. И все. И поедет блок на опрессовку. Нужно будет блок шлифовать. Вот такие, ребятки, дела. Видите, да, как все происходит. Здесь я, естественно, потом все, вот это все хозяйство намою здесь, пока двигатель будет ремонтироваться. И двигатель я поставлю не скоро, это будет через месяц где-то. Вот. Так что двигатель вытащили вдвоем. Ничего здесь такого сложного нету. Снимается все просто и легко. Так что, как говорится, глаза боятся, руки делают. Так что как-то так. Подписываемся, ставим лайкосик и комментируем. Так что, вот как-то так, да. Сейчас я его раскидаю, все навесное сниму. И все, и блок поехал. По-другому здесь никак. Такой вот китаец, который в итоге все мозги пропалил. Да, конечно. За это время, то, что я стоял на ремонте, ребятки, можно было бы 10 раз его за 4 месяца снять и поставить, если честно. Так что как-то так. Так что, ну ничего страшного, все будет хорошо. Будет машина работать, все сделаю, все будет хорошо. Нужно немножко времени теперь подождать. Так что, ребята, такие вот дела. А я продолжаю его разбирать. Завтра нужно его грузить. Всем спасибо. Комментируйте, пишите, что вы думаете по поводу вот этого китайского автопрома, который делает нормально мозги. Да, после нормальных водителей, которые масло не меняют по году, по два и тому подобное. Поэтому это не есть уже хорошо. Всем пока, всем удачи. До новых видео.